Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект Власний погляд. І ми будемо говорити про роботу Верховної Ради, чим відзначився цей тиждень сьомого скликання Верховної Ради. Нас буде консультувати і з політичної, з політологічної, і з філософської точки зору Дмитро Видрін, політолог, Вітаю вас, пане Дмитро. Насправді, якщо дійсно подивитися філософськи на цю всю ситуацію, те, що відбувається конфлікт, робота, так би мовити, не проводиться в Верховній Раді. І як би про не говорили там, приречена або не здатна працювати, все-таки можливо, це шлях до якоїсь роботи. Як ви вважаєте? Ну, я не розкажу все-таки не з філософської точки зрівання, тому що. Что... с точки зрения философии все можно оправдать, все можно обосновать. И с точки зрения философии противоречия это двигатель развития. Чем больше противоречий, тем их лучше. Но при этом почему-то не говорится, что речь идет о какой-то очень отдаленной перспективе. Только в очень далекой перспективе противоречия заканчиваются результатом. А в нашей нефилософской, а обычной жизни все обстоит немножко проще и немножко драматичнее. Поэтому на мой взгляд просто зрителя Просто бывшего народного депутата, который переживает за законодательную власть, за родную Верховную Раду, где я несколько лет провел, может быть, не, не худших лет в моей жизни, хотя и не самых простых лет в моей жизни. Так вот, я хотел бы, не знаю, поздравлять или наоборот, может быть, соболезновать. Я отметил, что есть два рекорда за время работы Верховной Рады, но наши замечательные зрители сами... Наверное, дать оценку этим рекордом, позитив это или негатив. Первый рекорд то, что за 100 дней впервые во всех созывах Верховной Рады проработала 8 дней полноценных дней. То есть КПД Верховной Рады 8%. Это немножко больше, чем у паровоза. Если я помню из 5 класса учебника у паровоза, по-моему, 34%, но в два раза выше. Хотя понятно, что гордиться нечем. 8% Работоспособности КПД ⁇ это, наверное, самый ниж, нижний порог, самый нижний результат за всю историю парламентализма в Украине. И второй рекорд, в кавычках рекорд, он еще, мне кажется, более драматичный, хотя связан с первым. Впервые рейтинг доверия к Верховной ради упал ниже 1%. Это я смотрел буквально сегодня социологические последние исследования. Уровень довіри 0,9%. Чи ага. може взагалі бути пов'язано надалі такий рівень недовіри? Чи е, в людей це буде викликати якісь повстанські такі відчуття, бажання йти на мітинги? Чи все-таки так і лишиться на рівні недовіри просто? Ну я думаю, що мітинги були вже і були от, ощущення, що потрібно ну, встати, повстати і так далі. А зараз, видимо, люди ж часто мудріють швидше, ніж мудріють політики. Поэтому, наверное, есть ощущение, что нужно менять, не хочу банальные, тем более скобрезные анекдоты, что нужно менять детали интерьера, а нужно менять в какой-то степени систему. В том числе надо менять систему и выборную, и, может быть, правила игры, для того, чтобы будущую Верховную Раду будет она очередной или досрочной, чтобы пришли люди принципиально другого состава ментального состава, профессионального состава, может быть возрастного состава, но главные люди, которые пришли с другим настроением, с другими личными задачами и личными общественными задачами, и, мне кажется, с другими профессиями. Но на самом деле я ожидала, что как раз в седьмом исключении придут новые люди с другими и нового... А чудес же не бывает. Да, Чуть... а каким... чему так вот сталося? Чудеса так? бывают в сказках, в детских сказках, и иногда в жизни только под Новый год. А для того, чтобы произошел радикальный переформат Верховной Рады, радикальные изменения нужны радикально новые правила игры. Вот я много говорил и писал в последнее время о Болгарии, потому что люблю эту страну солнечную, дружу с послом Болгарии, мой давний хороший друг, бываю в Болгарии, и я удивился, насколько вот народ Болгарии насколько он мудр и насколько зрел в своих требованиях. Вот сейчас происходят, наверное, все-таки, к сожалению, массовые какие-то демонстрации, волнения в Болгарии, хотя они не носят достаточно такой цивилизованный, европейский организованный характер, но требования очень зрелые. Мне очень нравятся требования болгарских избирателей, своего рода иллюстрации депутатов о том, чтобы... Ни один депутат не мог бы больше двух сроков заседать в парламенте. Я думаю, что это требование абсолютно подходит к Украине. И если бы мы сейчас ввели новый формат, что все люди, которые два раза уже прозаседали, а в нынешней Верховной Раде, я вот только что смотрел картинку, много моих знакомых, есть люди, которые пять созывов. Я думаю, за пять созывов можно забыть, что такое жизнь. И помните, тоже из фильма, если ты видишь жизнь из окна персонального автомобиля, тем более бронированного, то за тонированным бронированным стеклом жизнь немножко как бы искажается. Но вот на самом деле, да, вот в Болгарии люди иначе, ниже в Украине. Почему мы не можем так само, и ты так само домогаться чего-то? Я думаю, что закон одни и те же. Вот вы говорили там, что будут ли какие-то массовые вещи. Ну, я думаю, что если они будут, то это уже будет скорее не стихийный вариант, как у нас часто. Вот, о, все собрались, не знаю, для чего собрались, с какой а цели. Их или Кто? собрали, да. или за деньги, угу. или проплатили. А будут только выходить с э, внятными, э, выношенными и обоснованными требованиями. Вот э, требования э, не более двух созывов, оно абсолютно внятно, абсолютно логичное, абсолютно простое. В Украине можно было бы и даже расширить требования, э, приравнять к созыву в, в Верховной Раде, например, трехгодичное пребывание высшим чиновникам. Наши чиновники за три года успевают набрать то, что депутаты за пять лет набирают в Верховной Раде. И поэтому, если провести эти вещи, вот в этой Верховной Раде осталось бы, наверное, 30% или 20% состава, и, и, может быть, не худшего состава. Mm -hmm. И зато пришло бы 70-80% лучшего состава. Потому что люди, ну, к сожалению, есть законы абсолютные, и вот такой абсолютный закон, всякая власть разлагается. Абсолютная власть, власть разлагается абсолютно, и всякая власть разлагает. Абсолютная власть разлагает абсолютно. Я бы добавил, что всякая власть разлагает, а длинная власть разлагает абсолютно и подлинную. Поэтому ну, не бывает чудес. Если человек 20 лет, как он говорит, профессионально занимается политикой, то о жизни, даже если он пишет там, в командировочных, выехал там, на работу в округ, там, на поля куда-то. Вряд ли он свои лакированные туфли там опускает в гумус, в чернозем. Так а даже взятые тех людей, которые действительно будут новыми, абсолютно ну, суттево изменять? Правила игры приводят новых людей. Возникают новые правила игры, возникают новые люди. Если вы во время игры там, шахматы разрешаете друг друга бить, доской по голове, то будут приходить люди не с мозгами, а с uh -huh. бицепсами там 45 сантиметров. А если будет оцениваться по там, количеству там тонких продуманных ходов, то будут приходить какие-то ботаники, но с хорошими мозгами, которые умеют там просчитывать на 10 ходов вперед. Поэтому изменится правило появятся новые люди новые лидеры но я назвал только одно из возможных новых правил. Я, я сказал, что вот сейчас учусь у болгарского опыта, а там целый набор правил, которые, на мой взгляд, являются своего рода инструкцией для других. Некий, вот. например. Ну, а вот такие, Следующее правило это, ну, безусловно, очень прозрачные правила, законы, отзыва депутата там, определенным количеством жителей его округа. Угу. У нас не один депутат, у нас были депутаты, которые были отзываны Генеральной прокуратуры. Я помню еще в давних созывах, когда снимали депутатское звание с одного там, очень уважаемого полного депутата. Но я не помню ни одного случая, когда э, сами жители, избиратели взяли это звались. Ну не справился, потому ну, что бывает человек не на своем месте. Поэтому это, безусловно, правило должно заработать. И я хотел бы увидеть прецеденты, чем скорее, тем лучше. Потом уже завязшее или навязшее, точнее в зубах, положение о том, что, конечно, не должно быть никаких привилегий не должно быть никакой неприкосновенности депутатской. Это в наше время просто атовизм, это бред. И давно с этим постыдным явлением надо покончить, потому что любая неприкосновенность, уже понятно, это для украинского бизнесмена с его нестойкой, хрупкой душой, прикрытие. нежной душой, да. это mm -hmm. даже не прикрытие, это соблазн. Потому что Маркс говорил, что капитал за 300% прибыли готов пойти на любое преступление. А наш бизнесмен за депутатской корочки готов пойти там на сверхпреступление. Поэтому, конечно, с этим постыдным явлением тоже нужно... Но, ну, как правило, про недоторканность говорят перед выборами парламентскими, потом да. уже сейчас говорили с прицелом на президентские выборы. Насколько это ну, действительно привязка до публичных таких заяв? Я думаю, что вот можно было поставить эксперимент, если бы нашелся такой бы горячий, пламенный, пассионарный человек и сказал, что вот давайте сейчас ставим на голосование неприкосновенности, наконец, сколько можно говорить. И просим, чтобы наши избиратели включались в этот процесс. И пусть те, кто не проголосует за неприкосновенность, снятие неприкосновенности, пусть они сейчас сдают мандаты или пусть люди, которые за них голосовали, начинают процесс отзыва этих депутатов и все станет на свои места. Ну действительно треба кого-то активного, но если да. говорить ну, и такого, ну, Мы, мы да? с вами можем, мы же сейчас выступаем. Да, мы нас можем. Видят, поэтому закупить, вот звичайно. давайте сделаем это как наш скромный журналистский запрос и попросим, чтобы кто-то сегодня или завтра поставил в повестку дня. Вопрос о депутатской неприкосновенности. А взагалі, вот, среди депутатов, среди э, тих да, лидеров и в оппозиции, и в партии влады в коммунистов, действительно есть лидеры, за которыми идут? это сейчас формальные люди, которые керуют фракциями? Ну, у нас нет партий политических, поэтому нет и политических лидеров. Есть там, распорядители фракции, партии да, там. или фракции, угу. есть хозяева. Там, раньше был директор парламента, мой хороший знакомый, упитанный друг. Сейчас, правда, нет директора парламента, но есть там какие-то начальники на фракции. Поэтому лидер и начальник это же совершенно разные вещи. У меня есть небольшая книжка, а может быть даже несколько книжек. Я знаю, ваш канал не занимается рекламой, но пусть не в порядке рекламы, пусть выходит на мой на сайт, там эти книги вывешены. У меня есть целая книга, которая рассказывает о том, чем отличается вожак, лидер начальник и, и так далее. Лидер это не просто слово, это человек с определенной харизматикой, это человек с определенными знаниями, человек с определенным уровнем доверия, человек с определенным жизненным опытом, с определенной профессией и так далее. А поэтому лидером стать очень сложно. Это наборы и врожденных качеств, и приобретенных качеств. А начальником легко стать. Вот начальником назначили, говорит, вот ты сегодня отвечаешь там за то-то, и угу. ты начальник уже, а все остальные дураки. Вот, ты начальник, я дурак, правила работает, а у лидера такое правило не работает. У лидера не дураки вокруг. можно, например, действительно, вот такая ситуация, что этого начальника с ним лидер? Ну вот в этом же парламенте, в этом же Ну если появится лидер... Взагали такая может стать? Я среди качеств лидера назвал вот такое таинственное качество харизматика. Очень много пишут о харизматичности, но никто не дал четкое определение, что такое харизматичность. А на мой взгляд, харизматичность это вот ты заходишь в комнату, и в комнате прекращаются все разговоры, и все смотрят на тебя и слушают, что ты скажешь. И с чем это связано, это непонятно, откуда у человека такая интенция. Поэтому, если появятся люди с сильной харизматикой, он зайдет в зал и скажет, а ты уже не начальник. І всі в залі повірять, що він не начальник, то таких людей пока не вижу. Ну побачимо, поставимо да. три крапки. Тут да. я вам дякую, що прийшли. Дякую за інтерв'ю. Нагадаю, гостем студії був політолог Дмитро Видрін. Залишайтеся з нами далі ще цікавіше буде. Дивіться.